Когда я узнал, что можно зарабатывать $20 тысяч в месяц, мои глаза загорелись. Теперь я могу сказать, что это реальные суммы. За один день в море платят минимум 2600 норвежских крон, и это без учета бонусов. Большинство работодателей платят от 2800 до 3200 крон в день, это около $9 тысяч в месяц. В конце сезона бонус из чистой прибыли может превышать всю вашу зарплату. Хотите узнать, как этого добиться?